Шил в лесу зайчик в серой шубке. Всю весну, лето и осень он бегал по лесу и лугу. Он радовался жизнью. Его серая шубка была почти незаметна среди высокой травы. Но вот пришла зима, и зайчик понял, что его серая шубка видна на белом снегу. Стало ему страшно, что звери его заметят. Спрятался он под куст и дрожит. Вдруг из-под снега выбежала мышка. «А ты чего, заяц, под кустом сидишь, дрожишь, как лист?» «Моя шубка серая на белом снегу видна. Мне страшно, меня звери увидеть могут». «А ты себе выкопай норку, спрячься в ней и зимой». «А что я кушать буду?» «Ну, не знаю, у меня в норке зернышки есть». «Нет, мышка, мне это не подходит. Мы не делаем запасы на зиму». «Ну, как знаешь». Мышка нырнула в снег и исчезла, а заяц подумал. «Дай-ка я в снег закопаюсь, уж мне-то мне так страшно будет». Стал лапками снег разгребать. Разгребал, разгребал. Видит, еж вылезает. «Ты зачем, заяц, меня разбудил?» «Прости, я нечаянно». «А что это ты под кустом сидишь, как лист дрожишь?» «Моя шубка серая, на белом снегу видна. Мне страшно, меня звери увидеть могут». «А ты найди ямку, свернись клубочком, и снежком тебя присыпят. Вот и спи до весны, никакие звери тебя не увидят». «А как же ты, ежик, спишь и от голода не умираешь?» «Так я все лето и осень хорошо кушаю, жирок коплю. Вот он меня зимой согревает и питает». «Нет, я так не умею, я от голода умру». «Ну тогда прощай, мне спать пора». Лег ежик в ямку, а зайчик его снегом присыпал. А сам под кустом спрятался и дрожит. Тут к нему белочка заглянула. «Ты чего под кустом сидишь, как лист дрожишь?» «Моя шубка серая, на белом снегу видна. Мне страшно, меня звери увидеть могут». «А ты найди на дереве дупло, спрячься в него, тебя там звери не увидят». «А что я кушать буду?» «Ну, не знаю. Я на зиму орехов запасла, грибов насушила». «Нет, белка, не умею по деревьям лазить. И запасов у меня нет». «Тогда я побежала. Пока-пока». Сидит заяц под кустом, дрожит. Слышит, снег скрипит. Кто-то идет. Стало ему так страшно, что он даже глаза закрыл. Шаги от самого куста остановились. Заяц глаза приоткрыл и видит. Ветка у куста приподнимается. Под куст заглядывает сам Дедушка Мороз. «А кто это тут под кустом сидит? Как лист дрожит?» «Это я, заяц. Моя шубка серая, на белом снегу видна. Мне страшно, меня звери увидеть могут». «Но это дело поправимое». Дед Мороз подумал со всех сторон на шубку зайчика. Снежочком запорошил. И видит зайчик, что его шубка стала белая, как снег. С тех пор все зайцы зимой белые шубки наряжаются, а летом опять серую надевают. А Деда Мороза благодарят. Вот и сказки конец, а кто слушал, молодец.